Я тебе такую покажу. Ну давай, идем. А что у тебя камера? Идем. Ну что-то у тебя. Вот. Сюда. Это, по-моему, Рождество, а не Новый год. Это и есть Рождество. Но подумаешь, это наш праздник. Но все равно отмечать будем. Вообще-то в Европе, Америке и Австралии с 24 по 31 декабря Рождество. А у нас в России и в Казахстане, Беларуси, Украины 7 января. Если там было 7 января Рождество, то новогоднее настроение не было. А если у нас с 24 по Новый год, а, а у католиков в январе, там вообще у нас новогоднее настроение было. Ну, я тоже так хотел, кстати. А ты что еще показать мне хотел? Идем. Ого, имбирные пряники. Лишь бы пожрать.